Здравствуйте, друзья! Представляю вашему вниманию навигационный флаг Борика Фаста. Он предназначен для навигации на воде в дневное и вечернее время. Также используется как дополнительный ориентир для индикации положения судна в условиях недостаточной видимости, если навигационные огни не работают или выключены. Флаг яркого оранжевого цвета и оснащен светоотражающей полосой. Конструкция состоит из треугольного полотища, Крепление, позволяющее зафиксировать флаг на верхней части телескопического монопода для экшен-камер или держателя навигационных огней. Люберное крепление спроектировано таким образом, чтобы избежать оборачивания полотнища вокруг флагштока в ветреную погоду. Флаг изготовлен из синтетической ткани, устойчив к воздействию погодных условий, крепления из полиамида. В ассортименте также представлено крепление, которое можно дополнить самостоятельно сшитым по индивидуальным пожеланиям флагом. Я вам лично гарантирую качество продукции, произведенной компанией Борика, потому что я являюсь ее создателем, идейным вдохновителем и активным пользователем.